Мы живем в России. Герб России – золотой двуглавый орел, могучий и гордый. На его груди Георгий Победоносец. Он пронзает серебряным копьем злого дракона. Флаг России трехцветный: белый, синий, красный. Столица нашей Родины – Москва. Россия – самая большая страна в мире. Чтобы пересечь ее из края в край, нужно ехать на поезде целых 9 дней. И на самом краю России, на берегах холодного моря, на полуострове Чукотка, живут храбрые охотники и рыболовы эскимосы. Еще эскимосы замечательно вырезают на кости забавные картинки о своей жизни. На сшитых из шкур маленьких лодках-каяках эскимосы охотятся с гарпуном на моржей и тюленей. И даже на огромных китов. Из животных они особенно почитают зубатого кита-касатку, покровителя морской охоты. А главным героем преданий всегда был ворон. Эскимосы живут в необычных теплых домиках – ярангах. Чтобы обогреть ярангу, хватает огонька всего одной свечи. А долгой полярной ночью, когда в небе играет северное сияние, старики у костра рассказывают детям эскимосские сказки. И каждая из них как драгоценный камень-самоцвет. Жили когда-то охотник и медведь. Жили по соседству, не ссорились и даже вроде дружили. И вот однажды ловили они рыбу. И поймали одну, но очень хорошую. Знатная рыба была. Только поделить они ее не смогли. Заспорили. Медведь говорит, что он поймал. Охотник, что он. Притомились споримши, присели у рыбы. Не знают, как быть. Давай сказки рассказывать. Чья сказка лучше, того и рыба. Давай, говорит медведь. А про что? А вон про ворона давай рассказывать. Только я чур первый. Ай, ладно, согласился охотник. Ну, слушай сказку. Давно это было, как старики рассказывают. Еще мой прадедушка тогда не родился. Жили вместе сова и ворон. Дружно жили, не ссорились. Вместе пищу добывали, все делили. Нужды не знали. Оба белые были. Вот стариками мы стали,
а красивыми так никогда не были. У всех красивые наряды. Красные, черные, серые, пестрые. А мы все белые да белые. Только коротким летом нас с тобой и видно. Правда. Не видны мы, когда на снегу сидим. Давай разукрасим друг друга. Сначала ты меня, а потом я тебя. Давай. Красота! Седай скорее, я тебя сейчас тоже разукрашу. Что ты натворила? Я так старался тебя разукрасить. Ты теперь прям красавица. А меня ты сделала черным. Теперь и дети мои будут черными. Уходи прочь отсюда. Уходи. С тех пор ворон стал черным, а сова пестрой. Не дружат они больше, не живут вместе. Сова старается не встречаться с вороном, боится его. Ну, каково? Да, хорошая сказка. А вот послушай-ка мою. Это очень старая песня. Старики рассказывали. В уютном гнездышке 3 маленькие птички-пуночки жили. Старшая сестрица каждый день за кормом летала. Младшие сестренки любимую песенку пели. Солнышко, землю скорее согрей, станет всем пташкам тогда веселей. Сестра наша Пуночка принесет нам скорей букашек, личинок и мошек. А я гуна-ля-ля, а я гуна-ля-ля. Услыхал ее ворон, подлетел к птенчикам и сказал: Хорошо вы, пташки, поете. Спойте-ка мне еще разок, да погромче. Схватил тут ворон клювом песню и улетел.
прилетел в свое гнездо, сел и запел. Солнце землю скорее согрей, будет вороном тогда посытней. Мыши и зайцы прибегут нам скорей, заживется нам всем веселей. А ягуна кар-кар, а ягуна кар-кар. Прилетела старшая сестрица Пуночка домой, видит, малыши-птенчики горько-горько плачут. О чем плачете? Кто вас обидел? Хитрый ворон песенку у нас отнял. Плохо. А куда улетел злой ворон? Он в ту сторону, где скалы над морем повисли. Не плачьте, я позову на помощь человека. Зачем ты прилетела ко мне, маленькая птичка? Добрый человек, помоги нам. Злой ворон песенку у нас украл. Хорошую песенку поете вы, солнышку. Я часто слушаю ее по утрам и радуюсь. Скажи мне, где тут ворон живет? Вон в той стороне, где скалы над морем повисли. А ворон клюв раскрыл, язык высунул и поет. Песенка так и вертится на кончике его языка. Вот я его сейчас проучу. Ай-я! А Пуночки, чуть солнышко встанет, опять распевают свою песенку, доброго охотника вспоминают. С тех пор и стал ворон безголосым, петь разучился. Ну что, каково? Понравилась сказка? Понравилась. И поспорили они тут. Медведь говорит, что охотника сказка лучше, а тот говорит, что медведя. Долго спорили и, наконец, сошлись на ничьей. И порешили рыбу пополам поделить. Поворотились, а рыбы-то и нет. Заругались они, забранились. Да куда там? Улетел ворон. Вздохнули они и пошли опять рыбу ловить. А что тут поделаешь? Только порешили заранее все, что поймают, пополам делить, а сказки дома рассказывать на сытый желудок.